Добрый день, мои дорогие друзья, с вами Артем Геймс. Мы с вами играем в игрушку под названием «Как достать соседа 2. Адские каникулы». 4-я серия. Мы играем сегодня по кому звучит гонг. По кому звучит гонг. Вспомнил эту серию. Помню я эту серию, ребята. Ну, не так, не как бы так хорошо, ребята, но помню я эту серию. Так, все помню, нужно начинать получать эту миску. Так, вот эту палку. А сколько у нас палок? Раз, два, три, 4, 5, 6. Ну, тут дальняя палка с этой тарелкой, которая у нас чувствует. Так, тут 5 и помощь. Мы все практически нашли, ребята. Нам остается только налить сюда и достать один предмет. Вот он. Тут вот находится. И отдать другую мышку. И нам, естественно, взять приколы. Я думаю, начинать надо как раз с хот-дога. Хот-дога начинать. Отдаем это сумку. Отдаем сумок Ольги. Берем петарду, или как это называется, хлопушка, что ли. Вот, хлопушку мы там положили. Вырезаем ножницами, бусинки, промазываем это. Так. Это. Так. Нет, пришлось немного открыться, но мы продолжаем. Меня это не измазали? Да, измазали, потому что люди отрицают уже. Ну, сейчас мы уже, сейчас у нас уже практически недалеко. Сейчас мы тут еще измазали вот это, чтобы проверить ее, как всегда побила, как в первой серии я побила. Где было больно, я так думаю. Ему было больно. Гонг. Это круто. Давайте будем только наблюдать уже. Это что? Что, кто-то его художник, что ли? Как прикольно, сосед. Так, давай, сосед, по-быстрому тут испортить нам, чтобы у тебя хотя бы вот тут была шкала. Или вот тут вот. Так. Все, Ваня разбил тебе потом дают. Кстати, а это, оказывается, именно делают, как ходили занятно, только тут все изменилось. Они куда-то еще сдвинулись, чуть подальше. Тут то же самое, просто чуть, потому что дальше. Ой, как опрокинул, сейчас ему дадут. Быстро, отлично. Ты чё меня опрокинул? Ты чё? С ума сошел? Так, сейчас вот, по-моему, Ольга надеется смеется. Ольга не смеется. Блин, пожалуйста, давайте скрестим пальцы, чтобы был нервный скрip. Я обещаю хотя бы 3 видео в день или 2 видео в день будет выходить на канале. Каждый день. Ну, такой роликный сезон, как вы видели, мой новый летсплей. Еще 2 летсплея. И загорание скоро еще 2 летсплея. Да, ребята, нервный скрип. Ура! Тапок есть. Что-то зачем-то он тапок есть. Ладно, ребята. Все, это будет 2 или 3 видео. Следующая серия будет
фокус с шариком, и последнюю серию я буду играть одним, вывешивать одного соседа, и потом хардкор начинается настоящий, потому что мы будем на Маше. Ладно, всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока, с вами был Филипп.